Приняли очень важную корректировку бюджета. В основном там отразились те меры поддержки малого и среднего бизнеса, наших промышленных предприятий, которые подверглись санкциям. И определенные проблемы, которые возникли, вот как раз эти меры должны решить. По доходной части у нас сумма изменилась на 4 миллиарда 900 миллионов рублей. В основном это касается наших добывающих предприятий, налог на прибыль. Понятно, что с долларом у нас хорошее движение, поэтому вот на сумме 4 миллиарда 900 мы уточнили доходную часть, и на 4,5 миллиарда рублей мы уточнили наши расходы. Тут надо говорить о том, что в целом меры поддержки населения, это повышение заработной платы нашим прочим работникам бюджетной сферы на сумму 1,45 миллиарда. И в итоге у нас получилось с 1 апреля у нас повышение вот этой категории, которая не подвергается майским указам повышением, увеличилось до 10%. Это очень хорошее решение было. У нас по плану было 1 октября, а вот этим законом мы приняли повышение с 1 апреля. Также в этот бюджет, в расходную часть попала как раз ежемесячная выплата нашим детям, которое было принято решение, от 8 до 16 лет в сумме 412 миллионов рублей, это очень большая сумма. Также предусмотрели приобретение лекарственных препаратов, это практически авансовое приобретение лекарственных препаратов в сумме 231 миллион рублей. Надо говорить о том, что у нас по промышленным предприятиям на 400 миллионов мы дали дополнительно бюджетный кредит авиакомпании «Якутия». Мы прекрасно понимаем, для чего это делается на сегодняшнее время. Один из самых таких проблемных наших предприятий. То, что касается поддержки финансовых институтов, Алмаз-Эргенбанку на уставной капитал добавлен 1 миллиард рублей. Это мы очень надеемся, 1 миллиард рублей принесет нам практически 6 миллиардов рублей для кредитов нашего населения, нашим предприятиям. Также ипотечное агентство наше республиканское получило порядка 1,5 миллиардов рублей для того, чтобы построить наш микрорайон, большой жилой микрорайон Воинский. Такие виды расходов, которые в основном были приняты по решениям оперативного штаба, которым уже было озвучено.